Наблюдения оперативного у них тоже нет, но подход у них правильный. Поэтому мы давно предлагаем комитету, в первую очередь окружающей среды, менять свою систему, привязать ее к современным требованиям, к Стокгольмской конвенции, и мы получим инструментарий для контроля за состоянием воздуха, в том числе и после таких ЧП. Спасибо. Так, коллеги, еще есть желающие выступить? Нет, да? Значит, спасибо. Значит, когда у нас, к сожалению, готовясь к вопросу, мы так не могли, честно скажу, принять какое-то конкретное решение, иначе как принять сведения. Ну вот сейчас коллеги мне подскажут, что, наверное, это неправильно. Поэтому я предлагаю таким образом, коллеги, члены комиссии, давайте мы возьмем время на доработку, на проработку решения по результатам сегодняшнего. Да, конечно, мы рабочую группу давайте создадим. И вопрос этот в рамках рабочей группы проработаем именно с конкретикой решений. И дальше мы обсудим уже само решение здесь у нас на комиссии. Сегодня мы решение не готовы принимать, потому что то, как принять сведения... Можно два слова? Да, пожалуйста. Виктор Ильич, я вообще предлагаю, конечно, самым внимательнейшим образом в рамках работы этой группы, так сказать, получить предложение от МЧС, от комитета в первую очередь, о том, как впоследствии меняться информацией и выработать какое-то решение, чтобы оно было более-менее полноценным. Сразу задаю вопрос. Коллеги, кто готов войти в рабочую группу депутатов? Двое, вот я вижу, Коровин, Ларионов. Значит, хорошо, значит, мы пригласим от комитета, от МЧСовских структур, от надзора, Да, как раз хотел сказать, чтобы федералов обязательно пригласили Росроднадзор, поскольку они считают ущербным. Не, Иван Александрович, конечно, потому что вопрос на самом деле вот непроходной, да, вот я понимаю, что, сегодня пожар, слава богу, улетело, и вроде явно, да, нам повезло, что улетело в другой субъект, а мы вроде как за этот отвечаем. Но это и завтра может быть, и послезавтра эти случаи, поэтому мы должны какие-то все-таки задуматься более серьезно. Поэтому договорились, создаем рабочую группу, поэтому решение такое, создать рабочую группу по доработке, принять сведения, а второе, создать рабочую группу из представителей и федеральных структур, и городских, чтобы доработать, и с учетом сегодняшнего обсуждения. Нет возражений? Кто за такое решение? Спасибо. Да. Переходим к следующему вопросу, коллеги. Виктор Петрович, да. пишите буквально два слова. Да, Александр, пожалуйста. Спасибо большое, что включаете нас в группу в эту. Обязательно. Мы с удовольствием и участвуем. И поверьте, я хочу заявить всех членов комиссии, мы за то, чтобы предупреждать. Мы не хотим вставать на позицию. Да я знаю, что вы... Да я понимаю, что вы за нет проблем. То есть вы поймите, сегодняшний подход, ваше выступление, я уж так за рамками этого вопроса, оно сводится к тому, что мы потушили, все нормально, но, к сожалению, у нас полномочий нет, их проверять, и ничего не можем сделать. Фактически. Но это неправильный подход. Поэтому и предлагаю, давайте сядем в рабочей группе, обсудим. Может быть, и я не прав, но тем не менее ситуацию как-то исправлять надо. Давайте будем думать, как исправить ее. Для информации, мы иногда приезжаем, нечем тушить. Эти зоны складские, производственные, здесь тушение было более-менее нормально, но зачастую снабжение, оно неудовлетворительное. Но мы не сидим, для понимания ситуации. Раньше пожарные отряды, выезжала пожарная машина, проверяла, если неисправное пожарное снабжение, выходил инспектор и штрафовал. На сегодняшний день, как только приезжает с проверкой на объект пожарная машина, ее либо не пускают, либо пускают. Если запустили, есть какие-то нарушения, мы получили в этом году уже разбирательство от прокуратуры. На каком основании пожарная машина заехала туда, на каком основании инспектор привлек. Юрий Александрович, давайте мы сядем в рамках работы и продумаем, что, может быть, давайте что-то законодательно менять, либо с прокуратурой работать, с этими, чтобы они такие жалобы, так хотя бы смотрели. Спасибо. Да, пожалуйста, все. Давайте следующий вопрос. Так, следующий вопрос у нас
результаты деятельности Межведомственной комиссии по обеспечению экологической безопасности при губернаторе Санкт-Петербурга. Я могу, сейчас, секунду, да. Значит, я могу сказать так, что где-то в начале года, еще тогда Матвеев был председателем комитета, он как-то обмолвился, что вот там Межведомственная комиссия по обеспечению экологической безопасности работает, что-то рассматривает. Тогда и родилась мысль, слушайте, вот мы, депутатский корпус, комиссия профильная, не знает о работе этой Межведомственной комиссии. Поэтому вот сегодня в повестке дня этот вопрос. Тем более нашего представителя в этой комиссии нет. Да, непорядок. Поэтому мы не знаем. Поэтому давайте так, кто? Иван Александрович, да, вы будете, давайте. Уважаемый Виктор Петрович, уважаемые коллеги, докладываю, что Межведомственная комиссия по обеспечению экологической безопасности при губернаторе Санкт-Петербурга была создана постановлением губернатора Санкт-Петербурга 29 октября 2014 года. Это постоянно действующий коллегиальный совещательный и координационный орган при губернаторе. Цель создания данной комиссии была обеспечение взаимодействия и координации деятельности территориальных органов федеральной исполнительной власти Санкт-Петербурга, государственных органов власти Санкт-Петербурга, органов местного самоуправления в целях соблюдения требований экологического законодательства хозяйствующими субъектами. Комиссия собирается по мере необходимости. В 2015 году с 1 января по 10 ноября, то есть по сегодняшний день, было 4 заседания комиссии. На них были рассмотрены вопросы следующие. Это об инвентаризации бесхозяйных гидротехнических сооружений, оформление земельных участков по гидротехническими сооружениями, о реализации основных положений федерального закона о водоснабжении и водоотведении, о комплексе мероприятий, направленных на выявление и ликвидацию несанкционированных свалок на территории Санкт-Петербурга, о планируемых мероприятиях, направленных на улучшение экологической обстановки и обеспечение экологической безопасности водных объектов Санкт-Петербурга, о координации комплексных мероприятий, направленных на обеспечение экологической безопасности в случае возникновения лесных пожаров на территории Санкт-Петербурга и Ленинградской области, о мероприятиях по обеспечению борьбы с затворно-зажженными явлениями в акватории реки Невы. Следующее заседание комиссии состоится 24 ноября. Там будут рассмотрены итоги работы за этот год и рассмотрен план заседаний комиссии на следующий год. Планируется провести 7 заседаний на будущий год. Как правило, эти заседания, они сезонно приурочены к потенциально опасным экологическим событиям, которые мы знаем, исходя из своего опыта, с целью собраться с ответственными органами исполнительной власти, федеральными, региональными, если нужно, районными, муниципалами, и скоординировать свои действия. Что имеется в виду? То есть, если это зима, вот февральское заседание следующего года, оно подразумевает разговор об обеспечении борьбы с затворно-зажженными явлениями в преддверии марта, в преддверии таяния льда на Неве. Соответственно, нужно взаимоувязать действия, уточнить схему организации связи, информирования. Вот для этого собираемся в феврале. В марте безопасность водных объектов, это в преддверии открытия навигации. Естественно, тоже собираемся, обсуждаем, планируем, уточняем наши действия, сферы ответственности, опять же, схемы связи. Май месяц, в преддверии летнего сезона, потенциальная опасность возникновения лесных пожаров, соответственно, ответственные службы собираются также выстраивать свое взаимодействие на ближайший сезон. Ну и так далее. То есть июнь, там у нас вопросы свалок, в сентябре у нас вопрос о распространении чужеродных организмов в восточной части Невской губы. В этом году я вот здесь на комиссии докладывал об этой проблеме. Как раз на будущий год запланированы работы по проведению мониторинга инвазивных организмов в Невской губе. Соответственно, по итогам нужно будет этот вопрос рассмотреть на межведомственной комиссии. Ну и в ноябре о состоянии зеленых насаждений, опять же, к концу сезона, когда у нас будут результаты мониторинга состояния зеленых насаждений, и плюс ко всему сейчас целый комплекс мероприятий готовится совместно с Комитетом по благоустройству, Комитетом по природопользованию по решению проблемы с голландской болезнью вязов на территории Санкт-Петербурга, и этот вопрос будет туда вынесен. То есть комиссия работает по актуальным сезонным темам, которые перед нами ставит природа, для выработки единых подходов, решений и взаимной координации деятельности исполнительных органов федеральной и региональной исполнительной власти. И в случае необходимости муниципальных образований и районных администраций. Доклад закончен. Спасибо, Иван Александрович. То есть, поясните, пожалуйста, то есть я так понимаю, что вот
в отличие от экологического, да, совета, это такой вот координационный штаб, да, текущей деятельности, да, ну, из всех ветвей координации работы. По типу штаба по благоустройству у нас есть, да, в городе. Вот кто тогда возглавляет? Ну, не губернатор, сам, там присутствует, а кто? Значит, штаб, ну не штаб, комиссия, она замкнута на Игоря Николаевича Албина, но председательствует председатель комитета по природопользованию. Вот, и небольшой тоже комментарий. Почти штаб по благоустройству, но ряд вопросов, которые комиссия рассматривает по мере необходимости, что мы, например, рассматривали и вопрос о стратегии климатической и адаптационным мерам, потому что это касается вопросов безопасности, ровно так же, как на экологическом совете при правительстве. Этот вопрос комиссия тоже рассмотрит. Дублирует. С другой точки зрения, с точки зрения практического применения. Так, понятно. Да, скажите, вопрос есть еще? У меня вопрос. Вопросы пляжа, невозможности купаться в наших водоемах на комиссии рассматривались хоть раз? Вы же знаете, у нас сегодня пляжи отличные зачастую есть. Я называю это солярий есть. Войти в воду нельзя. Не рекомендуют. Роспотребнадзор. Ну, очень хорошая идея, потому что мы внесем повестку дня. Я бы сказал. На следующий год, да, этот вопрос. Так, коллеги, если нет вопросов, да, у нас проект решения. Так. Вопрос, можно один вопрос? Пожалуйста. Вопрос такой. Вот докладчик сказал, что все заседания приурочены к опасным экологическим событиям. У нас есть в городе очень одно опасное экологическое событие, которое является хроническим. Это высокий уровень загрязнения атмосферного воздуха. По данным госдоклада. Но в том, что вы перечислили, нет ни одного рассмотрения такого вопроса. У меня предложение, особое внимание обратить на состояние воздуха в городе, и мы хотели бы Союз промышленников и предпринимателей войти в МВК, в эту межведомственную комиссию, для того, чтобы участвовать в работе, вносить предложения, и чем можем, тем помогать обсуждению реально опасных экологических событий. Спасибо. Значит, в рамках вопроса, это, Иван Александрович, мы давно говорим, да, о системе мониторинга автоматической и там гидромета. Я помню, кто-то из вас своего комитета заверял меня, что уже там какие-то контакты есть, и вы, так сказать, там пытаетесь работать с федеральными структурами, как-то учитывать данные мониторинга Росгидромета для принятия управленческих решений в городе. Потому что я так понимаю, что данные гидромета раз в год, если попадают к вам, в правительство города, не чаще. А вы 20 минут каждый даете данные. Так что-то делается. Я же Семен Михайлович, 4 года слышу его позицию, и мы собирались, да, здесь, и у меня в кабинете собираю рабочую группу, а ВОЗ и ныне там. Так хоть что-то делается в рамках того, чтобы сблизить эти две системы показателей. Виктор Петрович, я позволю себе напомнить, что у нас одно из заседаний экологического совета при правительстве Санкт-Петербурга полностью было посвящено этому вопросу, где были представители всех федеральных структур, которые занимаются измерением, в том числе и гидрометеорологической службы. Начальник ФГБУ ЦГМСР Малашин. Да я присутствую, я помню. Вот, сейчас оппонировать приходится к Семену Михайловичу. Все в один голос говорили, что система городская адекватно и меряет правильно. И Росгидромет об этом тоже говорит. Так нет. Значит, сейчас, перейду к следующему. Там было пожелание о том, чтобы разработать систему соотнесения результатов мониторинга автоматизированной системы и мониторинга гидромета. Сейчас, до декабря месяца, должны на базе ГКО Воейко комитет эти работы заказал через подведомственное предприятие, разработку методики соотнесения результатов мониторинга атмосферного воздуха автоматического и ручного гидромета, чтобы можно было их читать одинаково. Спасибо. Коллеги, у нас проект решения есть, да? Первое, это принять сведению информацию, Серебрийского. Второе, предложить губернатору ввести в состав комиссии представителя Заксобрания. Я так понимаю, что Семен Михайлович предлагает
Союза промышленных предпринимателей тоже представитель. Конечно. Есть какие-то другие предложения по проекту решения? Если мы дополним предложение Семена Михайловича, нет возражений? Да. Значит, тогда кто за это предложение, за этот проект решения, прошу голосовать. Спасибо. Кто против, воздержался, принято. Спасибо, коллеги. Переходим к следующему вопросу. Следующий вопрос у нас о развитии системы сбора населения и организации компактных отходов. Посмотрим, как он будет доказывать свою правоту. Напротив. Исполняющий обязанности зампредседателя комитета по природе. Я могу так сказать, что вот прямо там Золото. коллеги, вопрос чрезвычайно важный, и родился он не спонтанно, да, потому что мы уже говорим о том, что надо в первую очередь, вот вижу представителей раздельного сбора, раздельно собирать вот именно в первую очередь опасные отходы. Значит, на это комитет тоже, мы знаем, имеет целых 2 автомобиля, да, целых 2. Вот. И есть у них еще и ряд боксов, да, которые там, по-моему, я не знаю, 200-300 штук. И мы каждый год с вами, обсуждая эту проблему, говорим, где программа наращивания вот этих средств. Это чтобы были не 2 автомобиля, которые надо зайти в интернет и узнать, там, как, где он, когда будет, а чтобы были постоянные пункты, куда наше население могло вытащить и сдать вот эти опасные отходы. Вплоть до того, у нас в ЗАГСе даже ящика нет. Мне коллеги дали, вот, куда их передать? Я готов вам передать, Дмитрий Михайлович, потому что в ЗАГСе у нас даже такого ящичка нет. Куда это бросить? Вот, это как минимум. Поэтому давайте все-таки, значит, вам я слово дам. Как вы видите, как эта система должна у нас все-таки развиваться, с учетом того, что на 2016 год денег, по-моему, еще месяцем на текущий год, на эти цели. Пожалуйста. Спасибо, Виктор Петрович. Уважаемые коллеги, члены комиссии, уважаемые присутствующие, я думаю, что уверен, что всем из вас известно, что именно Комитет по природопользованию занялся раздельным сбором опасных отходов от населения уже более 5 лет назад. Значит, вкратце расскажу о том, как система развивалась, и остановлюсь на тех вопросах, которые, Виктор Петрович, вы задали, о перспективах и проблемах, которые имеются в этом вопросе. Значит, в 2010 году мы на регулярной основе сбор опасных отходов в городе внедрили. Значит, заработал экомобиль. Следующий слайд, пожалуйста. Значит, мы запустили с 2011 года стационарные пункты. Они были востребованы населением, то есть это благодаря обратной связи мы поняли, что одними экомобилями не обойтись. Значит, также начали развивать сети экотерминалов. С этого года внедрили в пилотном пока режиме картонные экобоксы. Предварительные результаты говорят уже о том, что большое будущее у этого проекта, если его продвигать и развивать. Значит, динамика собираемых отходов также показывает, что население потихоньку нас начинает поддерживать, значит, и уверенно за последние годы мы практически удваиваем показатели. Вот, значит, в отношении развития вы, безусловно, правы. Поэтому по поручению губернатора Санкт-Петербурга мы уже такие предложения по развитию системы проработали, и я готов их сейчас озвучить. Значит, мы, учитывая опыт европейских стран, на данный момент считаем, что работа экомобиля
находится в сбалансированном состоянии. То есть сейчас количество стоянок, а их более 2000 сейчас ежегодно по городу, достаточно. То есть при прочих равных условиях этот элемент, значит, на настоящий момент наращивать мы считаем нецелесообразным. Между тем, значит, стационарные пункты, они, значит, показывают достаточно хорошие результаты сбора. То есть объем собираемых отходов в стационарных пунктах, он максимален среди вот этих компонентов. Поэтому, значит, мы планируем, что стационарный пункт должен быть как минимум один в каждом из районов города. Это вот, так скажем, ближайшая перспектива. Экотерминалы. Сейчас мы уже понимаем, что количество экотерминалов недостаточно для города. Ближайшую планку, которую нам надо взять, это 500 экотерминалов. Кроме того, так как действующие экотерминалы, значит, уже срок службы их подходит к концу, необходима их также замена. То есть нас ждет закупка минимум 1500 экотерминалов. Экобоксы картонные тоже будем развивать, и мы собрали большое количество батареек за последнее время. Значит, сейчас партия на утилизацию в Челябинск уже отправлена в размере 50 тонн. Это самый большой показатель не только в Санкт-Петербурге, но и среди субъектов Российской Федерации. Я вчера был на Роспромэко 2015, делал там доклад на эту же тему. Я вам хочу сказать, что Петербург в данном случае впереди всех субъектов Российской Федерации в данном вопросе. Значит, соответственно, следующий слайд, пожалуйста. Вот, значит, что нам для этого нужно? У нас есть расчеты по стоимости стационарных постов, значит, их количество, экотерминалов также. То есть, чтобы эту систему закупить, нам нужно чуть больше 20 миллионов рублей. И на обслуживание вот дополнительные эти вещи потребуют около 30 миллионов рублей ежегодно. Следующий слайд, пожалуйста. Следует отметить, что текущая оснащенность транспортом для функционирования экомобиля и, соответственно, обеспечения вывоза собранных опасных отходов, тоже, соответственно, ресурс этих машин подходит к концу. Поэтому в самое ближайшее время нам необходимо будет обновить парк. Вот здесь представлены автомобили, их целевое назначение, значит, и общие затраты, которые потребуют, значит, их покупка. Кроме того, потребуется нам специальный такой электропогрузчик и участок, то есть участок сортировки отходов. Это мы уже пришли, исходя из опыта работы с опасными отходами. Необходимо в момент, когда мы это все разбираем и, значит, на товарной партии готовим, это, конечно, должно быть все в закрытом участке, чтобы обеспечивать его безопасность. Вот такой павильон, он стоит 8 миллионов рублей. Следующий слайд, пожалуйста. Значит, пока не забыл, значит, сегодня пакетик беру, значит, готово предоставить вам экотерминал. Вот, в самое ближайшее время. Вывозить вы сами, да? Нет, почему? Почему? Все предусмотрим. Единственная просьба определить место и контактное лицо, с которым можно будет согласовать дату и время установки, чтобы не было при этом каких-либо, значит, нюансов. Вот, это я сказал, значит, перед самым последним и самым важным вопросом, значит, который назрел помимо недостаточности определенного финансирования и, соответственно, с возможностями, те, которые мы имеем на текущий момент. Значит, полномочия. Полномочия, с одной стороны, у нас на данный момент ситуация с этим оставляет желать лучшего. В то же время последние изменения в законодательстве дают нам шанс, первый за последние годы, вот в этом вопросе, это я вам могу с ответственностью сказать, потому что, значит, занимаюсь этой работой, так
так сказать, с самого начала, как она зародилась в комитете. Значит, это первый шанс правильно рассмотреть и закрепить полномочия среди органов власти, в том числе по данному вопросу. Значит, вы знаете, что у нас 458 законом внесены изменения в 89-й закон. Значит, соответственно, полномочия появляются у субъекта Российской Федерации. Эти полномочия распределены между законодательным собранием и правительством Санкт-Петербурга. 18 новых полномочий получается. И вот среди них есть два полномочия, которые указаны в этой табличке. Это организация деятельности по сбору, транспортированию, обработке, утилизации, обезвреживанию и захоронению твердых коммунальных отходов, куда, соответственно, входят опасные отходы, и утверждение порядка сбора твердых коммунальных отходов, в том числе их раздельного сбора. Значит, мы предлагаем, чтобы подтвердить историческую, скажем так, историческое наше право на работу с этой системой. И хочется также отметить, я надеюсь, что и коллеги здесь присутствующие, мы с ними плотно работаем, вот с раздельным сбором, пытаемся их предложения учитывать, и у нас работа получается. Значит, полномочия в части сбора опасных отходов оставить и закрепить за комитетом по природопользованию и, соответственно, оставшуюся часть работы по работе с твердыми коммунальными отходами, соответственно, чтобы была у комитета по благоустройству Санкт-Петербурга. То есть такое предложение, значит, вернее, такая констатация фактов, да, или небольшой прогноз на ближайшую перспективу. То есть с 1 января 2016 года мы уже должны быть, ну, так скажем, в готовности к реализации переданных полномочий в соответствии с 458 законом. Не по всем позициям сейчас у нас есть подзаконные акты, но я имею в виду федеральные, да, и, соответственно, есть трудности с разработкой нормативных актов на уровне субъектов Российской Федерации. Но в этой части мы уже предварительно прорабатывали на рабочей встрече с юридическим комитетом администрации Санкт-Петербурга. Вот в такой части противоречий нет. Это то, что мы можем сделать, чтобы не только сохранить то, что создано к настоящему моменту, но и развивать эту систему, а мы знаем, как ее развивать. Спасибо. Спасибо, Дмитрий Михайлович. Так, вопрос? Да. Не знаю, Дмитрий Михайлович, мы поделили. Девушки выступили. Иван Александрович добавит. Года 3-4 тому назад был разработан пилотный проект по установке экобокса в образовательном учреждении. Калининский район подавал даже заявку на участие в этом проекте. Вот какова его судьба? Значит, я здесь уже показывал, у нас экотерминал. Да, а в образовательном учреждении в одном только Калининском районе 153. Я понимаю. Значит, смотрите, здесь какая ситуация. 2-3 года назад действительно можно было рассматривать о том, чтобы устанавливать экотерминал. Но мы пришли к чему? Значит, в учебных учреждениях, значит, скажем так, я скажу, опасно устанавливать экотерминал со сбором градусников и ртутных ламп. Не от того, что они разобьются, а от того, что их не донесут. Вот, про батарейки. Именно с этой целью мы запустили проект «Экобокс», и мы готовы все государственные учреждения, которые к нам обращаются по установке экобоксов, значит, их оснастить. Сейчас, на данный момент, допустим, сотни организаций, вернее так, у нас сейчас точек больше 200, да, куда мы внедрили экобокс, в том числе образовательные учреждения. Все, кто обратились, положительно рассмотрены. Дмитрий Михайлович, может нам все-таки выйти с этой инициативой и к ним обратиться, не к вам, а просто каким-то с комитетом по образованию обсудить этот вопрос. Главные батарейки все – это детские игрушки, и все детские, поэтому для родителей это была бы очень услуга полезная. Вы знаете, батарейки есть не только в детских игрушках, они есть и в современных коммуникаторах. Это понятно, значит, просто родители. И объем там больше. Понятно, с детей действительно нужно начинать. И мы и в садике выезжаем, и в школах акции подводим, значит, там по сотни килограмм собирают за месяц
просто начальных действий классах. очень много. Значит, смотрите, здесь какая ситуация. Можно с любыми инициативами выходить, лишь бы они в рамках закона были. Вот сейчас, до настоящего момента, мы